Вот, голубка, ей сколько не было? Часа, наверное, да не знаю, сейчас уже 2:30. А я их тогда гонял, где-то я их кинул в 11, голубь в 12 сел. А она из туч появилась, потом опять в тучи залезла, потом опять появилась, и все. Больше я ее не видел. Вот целый день. Где она летает, хрен его знает. А сейчас Саня позвонил, говорит: Леха, голубка стоит, я выскочил. Вот она. И это, у Сереги копцы побили. Это ее копцы угнали походу, потому что я ее не видел. Она за облаками была. Я не знаю, как вот, даже не стоит, наверное, не подпугивать ничего, потому что она в том году летала, она каждый год вот это вот чудит, летает. В том году они скрылись 4 штуки. Она, правда, первая пришла. А так обычно летала, не пропадала. А сегодня это уже вот один раз в год точно вот так вот. Часа 3-4 дома нет ее. Копцы, походу, угнали ее за вот этим, это, за тучами она была, и фух, и все. Ну, слава богу, хоть дома, наверное, ее пока не стоит больше гонять. Хрен его знает, они уже эти разлетались уже. Хочет сесть, не может. Сейчас голубь вылетит. Увидит ее. Ох, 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 уже ниже, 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 ниже. Вот это да. Походу уже, наверное, и голуба, и ее я не буду гонять. Ну как не буду. Такие ветрюганы буду гонять, когда они не залазят. О, хорошо. Все. Опа. Чего вы, глянь. Сполошились. Вон она. Ну дома. Слава богу. Давай слетай. Держать будешь.